Друзья, давайте будем начинать наше служение. Будем сегодня славить нашего Господа. Так, как никогда раньше. Так, как никогда раньше мы сегодня будем славить нашего Господа. Я прошу всю суету, которая сейчас есть, все это убрать, успокоиться. Возрадоваться. Возрадоваться тому, что мы есть все дети Его. То, что Он есть наш Отец. Тот, который с нами всегда рядом. Тот, который отдал свою жизнь ради каждого из нас. Тот, который каждую секунду пребывает в нашем сердце. Вы верите в это? Аллилуйя. Давайте сегодня действительно туда, по этой вере, по-настоящему покажем, как мы славим нашего Господа. Потому что Он есть наш, наш свет и есть наша жизнь. И Он каждый день с нами рядом. можно при... подхлопывать там, а вот тогда веселее, заполняется отсутствие инструментов. Ты мой свет, и жизнь моя, каждый день со мною всегда, вся хвала во мне. Веселье, свет и радость И я кричу тебе Ты святый, святый Ты превратился в слезы и свет и радость И я кричу тебе Ты святый, святый Ты мой свет Ты жизнь моя ты день со мною всегда вся хвала во мне твоя и любовь. Ты превратил все слезы в веселье, смерть, и радость, и я кричу тебе, ты святый, святый. Ты превратил все слезы Веселье, смех и радость И я кричу тебе Ты святый Святый Сила вся, Господь Сила вся Моя в тебе Твой огонь Любви горит во мне Милость Слезы веселье, смех и радость, И я кричу тебе, ты святый, святый, Ты превратился в слезы веселье, смерть и радость, И я кричу тебе, ты святый, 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 святый. прекратил все слезы, веселье, смех и радость. И я кричу тебе, ты святый, святый. Ты превратился все слезы, веселье, смех и радость. И я кричу тебе, ты святый, святый. Ты превратился все слезы, веселье, смех и радость. И я кричу тебе, ты святый, святый, Ты превратил все слезы, в веселье, смех и радость. И я кричу тебе, ты святый, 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 святый. Аллилуйя тебе, наш Господь, ты един святый Господь. Благодарим Тебя за ту радость, которую Ты, Господь, даруешь в наши сердца, Иисус. Благодарим, Господь, Тебя. Благодарим за то, что мы сегодня стоим здесь, Господь. Это все милость Твоя, пропущенная к нам, Господь. Слава Тебе, наш дивный Творец. Слава Тебе, наш Господь. Ты дивен, Ты всемогущий, Ты все благ, Отец наш. Излилось из сердца мое слово благое, и я говорю, Песнь моя о царе, язык мой трость скорописца, ты прекраснее сынов человеческих, благодать излилась из уст твоих. Посему благословил тебя Бог навеки. Припаяшь себя по бедру бичом твоим сильный, славою твоей и красотою твоей. И всем украшении твоем поспеши, восядь на колесницу ради истины и кротости и правды. И десница твоя покажет тебе дивные дела. Острые стрелы твои, народы падут пред тобою. Они а сердце врагов царя Престол Твой Божий вовек, жезл правоты, жезл царства Твоего. Ты возлюбил правду и весь возненавидел беззаконие. Посему помазал Тебя Божий Бог Твой, элеем радости более соучастников Твоих. Все одежды Твои, как смирно и алой, и кассия, из чертогов слоновой кости увеселяют Тебя. Дочери царей между почетными у Тебя. Стала царица у Тебя в афирском золоте, слышит щерь, и смотри, и преклони ухо твое, и забудь народ твой и дом отца твоего, и возжелает царь красоты твоей, ибо он Господь твой, и ты поклонись ему, и дочти раздарами, и богатейшие из народа будут умолять лице твое, вся слава щери царя внутри, одежда ее шита золотом, из пещеренной одежды ведется на к царю, за ней ведутся к тебе девы, подруги ее приводятся с весельем, и ликованием. Ходят чертог царя, вместо отцов твоих будут сыновья твои. Ты поспешишь к князьям по всей земле. Сделаю имя твое памятным в рот и рот. Посему народы будут славить тебя во веки и веки. Спаситель мій день і ніч я раду тебе, хай молитва моя лине, Почуй голос мій, ти наповнюєш душу живою водою, і я твоє дитя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Чудо, поселя Твоя, Господь всемогутний. О, как правду с неба я, у Твоей в доме будь. Господь Бог. Спаситель мій, день і ніч я, прагну тебе, хай молитва, моя лине, почуй голос мій, ти наповнюєш душу живою водою і я, твоє дитя наповнюю. Żywoju, bo i ja, Twoje bycia. Я благодарен Тебе, Иисус, за это время, когда мы можем открыть свое сердце перед Тобой, когда мы можем стать такими, как есть, и просто открыть свое сердце, Господь. Благодарю Тебя. Сейчас кто желает, вы можете выйти помолиться, может, у кого-то есть нужды, может, кто-то хочет, кто за него помолились за исцеление, может, кто-то хочет исповедаться вам будут служители и служители и помолятся с вами. Пусть Господь будет благословением для вас в это время. Сейчас есть время, чтобы очиститься, чтобы получить исцеление, чтобы получить прощение. Господь зовет. Я буду читать Псалом, и у кого есть желание, выходите, будем молиться о вас. Весь восхождение. Из глубины взываю к Тебе, Господи. Слышь голос мой, да будут уши твои внимательны в голос умолений мои. Если ты, Господи, будешь замечать беззаконие, Господи, кто устоит? Но у тебя прощение. Да благоговеют пред Тобою. Надеюсь на тебя. Надеюсь на Господа. Надеется душа моя. На Слово Его уповаем. Душа моя ожидает Господа более, нежели стражи утра. Более, нежели стражи утра. Да, уповает Израиль на Господа. Ибо у Господа милость и многое у него избавление. Он избавит Израиля от всех беззаконий Его. Аминь. Мой, Господь. Благодарен Тебе, Иисус. что Ты настолько стал близок к нам, Господь. Что Ты оставил небо, оставил славу Отца Иисуса, пришел на эту землю, чтобы мы стали близкими к Тебе, как Отец близок к сыну, как дочь, близко к матери. Спасибо, Иисус, что ты открыл нам этот доступ, что ты открыл нам этот путь прощения, путь исцеления, путь новой жизни, путь Твоей благодати, путь Твоей милости. Боже, славим Тебя и благодарим, что Ты любишь нас как отец своих детей, что Ты любишь нас как мать свою дочь и что Ты плачешь о каждом, кто бродит по своим дорогам, не зная Тебя, не зная Твоей милости, не зная Твоего прощения, не зная Твоего исцеления, не зная свободы в Тебе, Господь. Я прошу, касайся сердец этих, касайся тех, кто еще далеко, кто еще не знает Тебя, кто не любит Тебя, кто не хочет быть с Тобою, кто не хочет прийти к Тебе, чтобы иметь жизнь. Прошу, Господь, касайся этих сердец. Пусть Твоя любовь наполняет их сердца. Пусть Твой Дух Святой прикасается. Пусть исцеляет. Пусть их сердца, Боже, откроются для Твоего Слова, для Твоего Евангелия, для Твоего, для Твоей живой воды, для Твоего хлеба, Господь. Прошу. А нам дай быть, Боже, просто для Тебя. Руками и ногами, орудиями, сосудами Твоими, Твоей солью, Твоим светом. Прошу, Господь делает нас сосуды благоприятные для твоего использования пусть это хвала будет тебе пусть эти слова поклонения они будут для тебя как элей, как приятное благоухание прошу Господь и не хвалу народа

Ты воды, газы, земли, и вся земля. Ты искупитель наш, ты слава. 过。